Так, вечер добрый. Значит, у нас сегодня гость программы. Вот такая вот батарея. Сейчас мы ее поедем взрывать. Стальные гиганты. Батарея сталютов 150 зарядов, 125 секунд и 1,5 дюйма калибр. Еще вот такой вот маленький подарок нам дали в прошлом году. Бум. Так что сниму. Посмотрим, что получится из этого. Весит килограмм 20, наверное, если не наврать. Если не больше как раз. Ну, очень тяжелый ящик. Так что вот такие дела.